Такой ремонт будет смотреться дорого. Для стен выбирайте нейтральные оттенки, например, Mushroom или Mocha Mousse. Парящий потолок сразу добавляет дороговизны интерьеру, к тому же комната кажется визуально больше. Двери скрытого монтажа. В кухонной мебели используйте стеклянные элементы типа вот такой витрины с подсветкой и профиль-гола. Для отделки стен используем молдинги или панели, гипсовые или деревянные. Если вы ищете партнера, который может сделать ремонт за 10 недель и в рамках точно установленного бюджета, пишите к нам в директ.